Ждем вот этой отмашки от США, а вследствие от э, Великобритании э, на использование Storm Shadow по территории Российской Федерации, по военным объектам, еще раз э, акцентируем на это внимание. Э, как думаете, что еще будет предметом переговоров в, в Соединенных Штатах, в Вашингтоне, в Нью-Йорке? Сегодня в Пенсильвании был президент на заводе, в котором 150-миллиметровые да, снаряды изготовляют. Я не исключаю, будет стоять вопрос с учетом позиции Соединенных Штатов. Понятно, что будет блокирован вопрос вступления Украины в НАТО, но возможность предоставления Украине статуса стратегического партнера вне блока НАТО. То есть тот самый статус, который есть у Израиля, Египта, Тайваня, который позволяет получать военные технологии, макроэкономическую помощь и, соответственно, передовые образцы вооружения. Данный договор заключается на 10 лет. И это гарантия того, что вне зависимости от смены хозяина овального кабинета, характер военно-технической помощи Украине не будет изменен. Я напомню: даже характер предоставления военно-технической помощи Израилю это порядка 4 миллиардов. И, соответственно, договор подписан на 10 лет, и в дальнейшем он пролонгируется. Из позитива можем сказать, что наши британские партнеры честь им и хвала, первыми предложили подписание подобного договора, который фактически копирует договора о предоставлении статуса стратегического партнера вне блока НАТО. Кстати, Василий, весьма показательно то, что, на мой взгляд, спецслужбы Британии и, соответственно, Министерство иностранных дел данной страны провели просто блестящую операцию в моменте предоставления Украины возможности бить по территории России. В то время как внимание мирового общества было привернуто, прику, прику, ну, при... обращено. обращено на две столицы Вашингтона и соответственно Лондон. Амстердам, Нидерланды принимают решение о предоставлении Украине права использования F-16 в воздушном пространстве Российской Федерации. Василий, и примечательно то, что за неделю до этого по итогам Рамштайна Нидерланды передают Украине пакет военно-технической помощи на сумму 80 миллионов, не раскрывая его э, характера. Хотя намекают, что идет речь о предоставлении соответственно запчастей F-16 и главное средств поражения. А вот тут наиболее интересно. Если даже передадут AMG-158, то есть это крылатые ракеты класса воздух-земля, у них дальность поражения от 400 км. Это даже если устаревшую модель. А если AMG-158 B2... У нее дальность поражения 1900 километров. Тогда Василий становится актуальной песня российского э, рок-клуба, э, группы Би-2. Полковнику никто не пишет. 1900 километров это удары по центрам принятия решений. Я думаю, у Владимира Владимировича настроение резко испортится, если будет соответствующее принятие решения. Но главное. Заявление Столтенберга, Василий, который mm -hmm. уходит со своей посады, но заявляет о том, что принятие решения о предоставлении Украины права бить по территории Российской Федерации с использованием западных образцов будет приниматься каждой страной НАТО в отдельности. И на этом фоне звучит заявление Франции о передаче, возможной передаче уже в 2024 году «Миражей-2000» опять-таки соответствующим комплектом вооружения. То есть, то есть внимательно наблюдаем за дальнейшим развитием событий и особая благодарность нашим европейским партнерам. Да, безусловно, в каждом эфире не устаю повторять нашим европейским партнерам, нашим американским партнерам за каждую единицу техники, за каждый евро, за каждый доллар. Безусловно, мы должны помнить и быть благодарны. О ситуации в Курской области, Дмитрий, что думаете? Было несколько интересных, кто-то называет это конспирологией, кто-то нет, что в России знали о подготовке Курской операции. Знали, но опять же на русской авось или отцепись, или да ладно, значит, не поверили или не подготовились, или дали команду подготовиться тем, кто не собирался готовиться, или Опять же, какая-то распилили деньги на подготовку, мол, якобы знали о готовящейся операции в Курской области о заходе наших, но ничего не успели, не захотели, не сделали. Кто-то говорит: а может, они специально не сделали, может, таким образом, среди значит, российского генералитета, есть наши кроты? Василий, давайте анализировать. Я аналитик. Прекрасно давайте. знаю. Более того, готовились. Я объясню, о чем идет речь. Две линии эшелонированной обороны, на них было выделено порядка 200 миллионов долларов. То есть, вот это блестящий памятник российской коррупции. Они использовали данные разведсообщества в моменте выделения бюджетных средств и их освоения. Другой вопрос: что в ходе успешного наступления украинских вооруженных сил данные две линии обороны, которые должны были бы стать линиями Суровики, стали, соответственно, линиями Умерова, фактически прикрывая украинскую группировку, которая на данный момент расширяет зону своего присутствия в Курской области. То есть, когда выходят и говорят о том, что. Характер вытеснения украинских войск займет у российской стороны месяц, но ну, мне интересно будет посмотреть, как они будут штурмовать собственные же две линии шалонированной обороны. Но тут основной момент блестящая работа опять украинского разведсообщества. Объясняю, о чем идет речь. Во-первых, получение информации о возможности оперативного разворачивания тактической группировки Суджа на территории Курской области, которая имела своей целью повторение Харьковского сценария, но на территории Сумской области. И было принято Генштабом, на мой взгляд, единственное верное решение нанесения удара на опережение, чтобы сорвать данные планы российского командования. Второе. Блестящая работа разведсообщества, речь идет о Главном управлении разведки Министерства обороны Украины, в моменте дезинформирования противника. Вы помните заявление Буданова? Тогда много было критики, когда он сказал о том, что возможно вторжение с севера. Не уточняя. Все поняли тогда, возможно, Беларусь. Причем начисленные украинские эксперты почему-то посчитали, что речь идет о Беларуси. Но данное заявление фактически давало возможность Генштабу вооруженных сил Украины перебрасывать оперативные резервы под прикрытием данной легенды в сумскую область. Да, мы владеем данными о возможности российского прорыва и поэтому перекидываем подразделения. И тут россияне расслабились. Зачем же нам вторгаться в Сумскую область, если мы выполнили план минимум, а именно оттянули оперативные резервы Генштаба вооруженных сил Украины в Сумскую область даже без факта прорыва. И главное, знаете, что сыграло злую шутку с россиянами? Уверенность в так называемых красных линиях. Рассчитывали на то, что, ну, уж точно западные партнеры не дадут украинской стороне возможность проведения а наступательной операции непосредственно на территории Российской Федерации. тут основное, Василий, когда вот эти все критики выходят доморощенные, данная операция свидетельствует о субъектности украинской стороны в принятии подобного характера решения. И главное, характер планирования ее и проведения – это узкий круг лиц, весьма узкий, который позволил избежать утечки информации, что и стало приятной и неприятной неожиданностью, соответственно, приятной для американской стороны, которые с удивлением увидели сообщение о прорыве наших мехколон и холодным душам для российской стороны. Вот вам короткие итоги курской операции. Тут, мне кажется, еще важно вспомнить, а у нас просто насыщенная лента новостная настолько, что ну вот буквально сутки-двое и новость забывается. Что-то происходит новое, где-то взорвалось у них, слава богу, где-то, к сожалению, у нас. Значит, И вот мы потихоньку забываем, но если отмотать пленку немного назад, помните, было заявление, что была связь России и Соединенных Штатов с просьбой отговорить украинское значит, командование от определенных действий. Тогда конспирологи озвучивали что наши службы готовили покушение на Путина, якобы на параде, тогда ко дню российского флота, и вот якобы от этого должны были отговорить наши американские партнеры. Ну, теперь, если можно попробовать сопоставить этот пазл, так, может быть, об этом шла речь? Именно. Покушение Путина – это, знаете, для конспирологов, а профессор Соловей. Речь шла о, соответственно, возможной передаче российской стороны разведданных о возможности прорыва украинских войск на Курском направлении. Именно да. по, об этом шла речь. И, соответственно, российская сторона пыталась влиять на американские партнеры с целью недопущения подобного характера сценария. Но то, что произошло, я еще раз подчеркиваю, это субъектность украинской стороны принятия принятии решений. Мы учли, кстати, горький опыт украинского контрнаступления, когда о планах украинского командования знало американское руководство, наши европейские партнеры, и я не исключаю утечки информации именно по этому направлению. Поэтому были сделаны соответствующие выводы. Ну, и вы знаете, Василий, последнее сообщение, я вам чуть-чуть <а дам эксклюзива. Э э э российская сторона перебросила э э вчера 237-247 десантно-штурмовые полки это, соответственно, 76-я воздушно-десантная дивизия Псковская и 7-я воздушно-десантная на Курское направление. Коренева. То есть это показатель того, что удержать украинское. Наступление, соответственно, даже теми подразделениями морской пехоты, воздушно-десантных войск и бригад спецназа, а это элитные подразделения, они не могут. Поэтому, когда будут рассказывать об услужении... Соответственно, от зоны оперативного контроля сил обороны Украины в Курской области, ну, пусть закроют рот как минимум. Британская разведка подтвердила, что россияне замедлились на Покровском направлении. Дмитрий, что скажете, что происходит там, чего ожидать? Василий, на Покровском, да, именно Покровское направление, еще раз подчеркиваю то, что касается именно продвижения непосредственно города Покровск. Но Покровское направление – это и Мирноград, и, соответственно, Селидово. Селидовское направление – там ситуация весьма тяжелая. Бои ведутся, соответственно, уже непосредственно фактически предместье Селидова. Это район так называемый дач полтора километра до черты города. Плюс э, э, основной акцент сейчас российских атак – это угледарское и кураховское направление. Там ситуация тяжелая. Давайте я не буду создавать режима теплых ван, я буду называть вещи своими именами. На данный момент Российская Федерация использует тактику, более известную как тактика тысячи порезов. То есть одновременно нанесение ударов по нескольким направлениям с целью отвлечения оперативных резервов Генштаба Вооруженных Сил Украины. Если вы посмотрите, атакуют одновременно на Лиманском, на Угледарском, Кураховском, соответственно, Покровском, Торецком и Купинском направлении То есть сил у российской армии личного состава средств поражения достаточно. По Угледару, к сожалению, после падения Водянова, есть угроза оперативного окружения украинских войск в районе Угледара. На данный момент бои ведутся, соответственно, в районе шахт Южно-Донбасская-1, Южно-Донбасская-3. Это терриконы, это господствующие высоты, которые дадут в случае их занятия противником возможность держать под огневым контролем позиции вооруженных сил Украины. Ситуация тяжелая, но на данный момент Угледар под контролем вооруженных сил Украины. По Кураховскому направлению аналогичная ситуация, тяжелая, скажем, есть продвижение противника в районе Украинская Горняка и, соответственно, Остро. Кроме этого, несмотря на передислокацию подразделений 106-й воздушно-десантной дивизии с северского направления, резкая активизация с целью угрозы создания оперативного окружения в районе Северска. Неспокойно на Купенском направлении, где основная задача это попытаться прорвать позиции вооруженных сил Украины в районе Оскольского водохранилища с целью расчленения украинской группировки. То есть, как видим, ситуация развивается динамично. Но есть и позитив на лиманском направлении мы отбили все атаки противника, контролируем ситуацию, тактическая инициатива на Харьковском направлении, кстати, благодаря проведению именно Купенской операции, объясню, ой, Купенской, Курской операции. Объясню почему с Харьковского направления переброшены наиболее боеспособные подразделения 116-я дивизия спецназначения Росгвардии и, соответственно, подразделения сил специальных операций. Это и дало возможность силам обороны Украины перехватить тактическую инициативу. На Покровском вашем, вы упомянули направление, мы держим ситуацию под контролем. Тактическая инициатива за нами. Тяжелая ситуация, еще раз подчеркиваю, на ряде направлений. Это Олидарская, Кураховская, но она под контролем Генштаба вооруженных сил Украины.